Всем привет, приветики! Вы на канале Эвелина Фокс. Спасибо, что заглянули для того, чтобы посмотреть вот такую коробочку с куколкой Эви Лав. Кемпинг. Кстати, кто не знаком с кемпингом, то это отдых для туристов в лагере под открытым небом. Туда можно приезжать со своими палатками или в доме на колесах, для того, чтобы по полной ощутить единение с природой. Я ни разу не была в кемпинге, да и честно не очень хочется. Немножко побаиваюсь всяких ночных насекомых. А вы напишите в комментариях, как вы относитесь к отдыху на природе. Помимо куколки Эви в наборе есть все для того, чтобы отдохнуть на природе и устроиться уютно на ночлег, потому что у Эви есть палатка, фонарик и костер, и даже шампур с едой. Наверное, там маршмеллоу. Причем эти аксессуары светятся в темноте. Коробочка небольшая. Производитель Симба. Высота куколки 12 сантиметров. Давайте откроем и посмотрим поподробнее на наборчик. Сейчас я все откреплю, и мы продолжим просмотр. И вот что у нас есть в наборе. Куколка и 4 аксессуара. Давайте все рассматривать. Эта куколка очень милая малышка с голубыми глазками, розовыми щечками и губками. Ее глаза очень красиво гармонируют с цветом ее одежды. Голубое платьишко-туника и голубые кроссовки. Также яркие красные штанишки, что особенно важно, когда вы гуляете в лесу. Так вы будете более заметным. У куколки резиновая голова, пластмассовое тело, руки и ноги. Ручки можно поднять, опустить. Ножки в коленках не сгибаются, но их можно вперед вытянуть, и куколка у нас будет сидеть. За счет прямых ног, стоп, куколка может сама устойчиво стоять. Обувь резиновая, ее можно снять. Стопы также, смотрите, ровные, поэтому наша куколка может также без обуви самостоятельно стоять. Волосы у нее светлые, длинные, гладенькие, такие блестящие. Этот крепеж пока я не буду снимать. А на голове прическа в виде мальвинки, в хвостик убрана. Одежда у нее на липучке. Симба. Также присутствует логотип Симба на спинке и на голове. Что игрушка у нас оригинальная. Штанишки на резинке и имитация трусиков. Одежка такая приятная, хорошего качества. Ботиночки мягкие, резиновые. Одеваем ей на ножки. И какие аксессуары у нас тут есть для нашего отдыха на природе. Очень важно взять с собой фонарь, поэтому у Эви он есть. Вот такой фонарик. Давайте сейчас в ручку его просунем. Можно ли закрепить или нет? Вот, держится. Правда, не очень крепко, но держится. Шампур в виде веточки. И мне кажется, это как будто печенье с маршмеллоу. В общем, то, что любят дети. Думаю, что-то вкусненькое. Так, держи. А еще тут очень интересный костер. Также логотип Симба. Костер, смотрите как. Он не спит. Костер как будто потушили. А чтобы его разжечь, нужно поднять. Интересное, правда, решение? И дети будут запоминать, что когда уходишь из леса, костер нужно потушить. И, конечно, один из главных аксессуаров – это палатка. Какой же отдых на природе без палатки? Красивого цвета, розовая ткань, мягенькая. Здесь что-то наподобие флиса, розовый материал с кружочками, как будто бы имитация деревянных палочек. Сердечком. Очень тоже мило сделали с двух сторон. И палатка, смотрите, не разъезжается дальше. Все. Тут такие вот крепления, которые не дают ей дальше двигаться. И получается у нас вот такая палаточка. Легенькая, компактная, удобная. Конечно, в полный рост Эви туда не влезает, но она может туда присесть, спрятаться от ветра. Рядом поставить фонарик и костер, и готовить маршмеллоу. Если подул совсем сильный ветер, можно прям целиком спрятаться в палатку.
И, как вы помните, аксессуары, которые идут в комплекте, светятся в темноте. Я думаю, они достаточно у меня тут побывали под яркой лампой, и пришло время проверить. Сейчас давайте на центр стола все это поставим, чтобы было все красивенько. Я погашу свет, и мы посмотрим, светится или нет. Светится. Здорово. Ну, правда, я не знаю, какой в этом толк, потому что в темноте как бы дети не играют. Как-то я отношусь спокойно к тем игрушкам, которые светятся в темноте. А какое ваше мнение? Нужны такие функции или нет? Вот такой набор. Надеюсь, вам он был интересен. Если так, то ставьте пальчик вверх, пишите свое мнение в комментариях. И до встречи в следующих видео. Всем пока-пока!